четвергам суда уходят в плавание далеким берегам. Плывут они в Бразилию, Бразилию, Бразилию. И я хочу в Бразилию к далеким берегам. Только Дон и Магдалина, только Дон и Магдалина, только Дон и Магдалина ходят по морю туда. Но в солнечной Бразилии, Бразилии моей, такое изобилие невиданных зверей. Может, нам на другой вообще этап? Нет, а можно на другой этап? Нет, давайте. А чё вы сюда пришли? А что сейчас будет? Выпитые фляги, ты, метеослужба, нам счастье нагадай. Солнце незакатное и теплый ветер с веста, и штурвал послушный в сосковавшихся руках. Ждите нас, невстреченные школьницы, невесты, в маленьких асфальтовых южных городках. Ждите нас, невстреченные школьницы, невесты, в утренних асфальтовых. Чё с ним выскочить? Дай мне шарик. Сережа, как у тебя беспредела получили. Мы на соревнования едем! Давай, Ивановича Пантюхова был зажжен первый скаутский костер. Это дало начало детскому движению в нашей стране. Сегодня детское движение объединяет тысячи мальчишек и девчонок по всей стране. Отряды смирно. Командирам отрядов рапорт сдать. Отряд «Львы» построен. Командир отряда Карев Анатолий. Рапорт сдал. Рапорт принял. Товарищ координатор. Товарищ координатор Тамбовской области. Отряд глазковцев в количестве 6 человек построен. Командир Бурашев Александр. Рапорт сдан. Рапорт сдан. Рапорт принял. Отряд Бригантина построен. Командир Соломатин Андрей. Рапорт сдан. Рапорт принял. Ребят, молчите. Команда костер построен. Командир Рапорт принял. Товарищ координатор. Команда в обряд построена. Главный все повторить. Рапорт сдан. Рапорт дан. Рапорт принял. Команда будем построена. Командир отряда все. Рапорт сдан. Рапорт принял. Отряд экстрим к празднику первого костра построен. Капитан команды Калашников Свет. Рапорт Рапорт сдан. дан. Рапорт принял. Команда стрела на первый день костра прибыла. Рапорт дан. Капитан команды Бурашев команды. Рапорт принял. Продолжаем. Внимание! К подъему флага российской...
в окружении своих учеников зажег первый костер. Эти ученики стали впоследствии скаутами, стали носить гордое звание скаут. Слово «скаут» долгие годы было синонимом доброго, порядочного, честного человека. Но сегодня скауту уже мало быть только добрым, порядочным и честным. Необходимо быть мужественным и сильным, чтобы уметь защитить себя, постоять за себя, за своих друзей, за идеи и принципы, которые вы утверждаете в жизни. Надо развивать свой кругозор, интеллект и просто быть элементарно грамотным. Быть интересным для своих сверстников. Надо убеждать других в том, что скаут – это здорово. Быть скаутом важно сегодня, их будет крайне необходимо в будущем для формирования здоровой, духовно и физически, патриотической молодежи Тамбовщины и всей России. На вас смотрит вся Россия, скауты. И мы возлагаем большие надежды на вас, увлеченных скаутским движением. Возрождайте лучшие традиции школьников и молодежи. Создавайте новые, интересные, вписывайте свои интересные дела в летопись Тамбовщины. Дерзайте, горите и зажигайте других. Будьте готовы! Слово предоставляется заместителю главы администрации Бондарского района по социальным вопросам Яковлевой Елене Михайловне. Дорогие бондарские ребята, которые сегодня приехали на нашу бондарскую землю. Очень здорово, что вот действительно Российская скаутская организация, я смотрю, ассоциация скаутов, и вы являетесь ее членами. Это прекрасно. Я считаю, что скауты – это люди, в первую очередь любящие природу, любящие и увлекающиеся спортом, хорошо учащиеся, которые имеют массу различных интересов и увлечений и являются центром сплочения всех детских коллективов вокруг себя. Самое главное – это то, что вы все вместе решаете общие проблемы и цели, что вам весело, интересно друг с другом. Очень здорово, что скауты не только с Бондарей, но и Тамбовского района и других районов области поддерживают самые теплые, тесные, дружеские отношения между собой. Это сплачивает детей, это развивает детей, расширяет их кругозор и интересы. И мне хотелось бы, чтобы сегодня этот день, 30 апреля 2010 года, вошел в вашу жизнь каким-то определенным интересным событием, что вы побыли здесь у реки, показали свое искусство в различных видах соревнований, еще больше подружились, и ваша дружба стала тесной, и ежегодно мы встречались здесь, на нашей Бондарской земле. Успехов вам! Всего самого доброго! Я думаю, что та традиция, которая прожила 101 год, не должна умереть никогда. И мне хотелось, чтобы вы эту традицию как можно дольше соблюдали и как можно дольше участвовали в этих мероприятиях. Ну и пожелать вам спортивной удачи и творческих успехов. С праздником вас! Еле снимать все. Отсюда можно бросать. Кому близко, могут дальше сказать. Никто выступать нельзя. Детская дистанция 3 метра. Артур, давай спини. Я тоже не попаду. Подбирай еще 2 сеет. Вот и поживей. Вы что, пробные были, Иван? Да. А? Так вот. Это наоборот. Не попала и все. А это не Три. Последний. И еще кто? У нас там что потом? Что у нас, Сара?
Второй металл. А сейчас прыгаем, не черпи? Драбину? А там можно было не рвать, можно так было пройти. Сколько хватит? Все понятно. Так, параллель по нулям. Коль, что там этот? Лестница. Пошел на маятник. Беги по кругу. Беги. О. Она 108? Понял. Остальные по одной. Да. Ой, Сережа, меня сними, Сережа. Я ж тебя снял. А? Я ж тебя снял. Ты снял ты. Я не буду лезть в кадр, в такие моменты не лезу. Голос пишет? Да. Ой. Вась, все равно я буду обрабатывать, что ты Зачем я сказал? Знаешь, сколько я уж тут натекнулся раз? Параллель. Первая команда без штрафа прошла. Ну скажи данные. Первый без штрафов, вот, первая команда по нулям все. Поди, да стой ты. Готовится ко вторая. Поставь. А еще не стартовали вторая? Ну, вроде. Внимание! Марш! Двойный этапе. Подожди. Последний хоть. Чист, Юрий. Стоять, стоять. Назл тоже? Стоять. Блин, опять. Куда дальше? Ты куда, на майке? Да, на мой. На, ключа! Быстрее, туда, на параллельную, вот туда. Я тебе сейчас жвачки это точно вот заброшу. Отначать кто на маятнике? А? Кто на маятнике? Судят телега. Быстрее. Че в руках? Ну блин! Куда? Так, тихо, спокойно, ребят, все будет в порядке. Все готово, все. Карабин по 2. Порядок прохождения знаете? Да. Давайте еще раз скажу. Вот после кочек, вот узлы, затем навесная, туда уходит вниз, на навесной. После, вон парень стоит, параллельно веревке, оттуда идете. Вот, то есть пробегайте, оттуда идет параллельный, затем лестница, потом мимо вот меня пробежите на маятник, и обратно вот там, и сюда на финиш. Последний, не забудьте сказать, что все. Он не будет, все уже есть. Все? Попал. Не забудь был на этапе. Так, сейчас. Макс, вытяни карабин. Оттуда, вот. Сань. Это заебись. Внимание. Первый вот это. Да. Слушай, я сейчас когда до конца пробегу, потом О, Анька бежит, смотрите, Анька бежит. 181. Смотри на последнюю кочку. Светка, покажи им мастерство. Вот здесь не заметил, может? Она вообще она видела. Чуть-чуть.
мне достаточно простое видео. А не всем нет. Ань, короче, забей, не грызи мою голову. Я столько не запомню, да? Да, я столько. Для Светки столько информации очень много. А у меня ни одного нет. Два даже. Один ты представляешь. Один прав. Ой. Назад, смотри, еще тоже попало. Ага. Назад. Отпусти руки, пусть прокатись. Опа, смотри. Сейчас ты его подхватишься. Да я тебе Ай, блин. С кем граничит? Дважды Герой Советского Союза? С кем граничит? Раскалим, Бичаем, Кирсанов. А какие там бочерейки? Да. О, вот там как раз цена. Да? Штраф, поздравь меня. Я сам без штрафа прошу. Да? Блин, Бланков, все Бланкова, гнида. Хорошо, мне Колян там говорил. Мне тоже Колян говорил. Пробили. Все там. Во, видишь? Во, вот так сюда. Во, вот так сюда, все. Следующий этап. Ножи отдаешь, идем записывать. Бойцов. Следующим. Боже, последний, первый. Так, прошу от всех уйти. Метров на 10. Докручиваешь чуть-чуть. Че, Се? Это не тебе, Се. Да я не тебе, ты чё? Грохну. Да. Ты решай. Куда еще? Ну что, я посмотрю и цену. Давай. А потом запишу романтика. Сколько у вас человек? А сколько там человек, чтобы кидали? 3 человека, а мальчишек. 5 человек. 3 мальчика, 2 девочки. 2 девочки. Че ты прохладку кидаешь? Что мне не даст? Да уйди ты, дай ты, пускай постреляет, потом посмотри, что твой просто каждый быстро ходит. Сань. Так надо. Блин, да, иди сейчас будет так надо. Что ты мне сделаешь? Забить надо. Сколько я стрельнул? 3. Как ночью спать? Если с мальчиком, с девушкой, Не, а я имею право. жирно будет. Раз так. А ему жира никогда не бывает, поверьте. А то скажешь, Это... невежливая девушка. Ты чё, контор палец? Ходил, он теперь знает. Знаю. Назовите ныне здравствующих ветеранов Бондровской Великой Отечественной войны. Права. Живых, кто на войне был. Этот Аксенова, ой, этого Крючкова, дедушка, он еще в метрополе, там он живет. Так, еще кого знает? Иван. Еще? Кто жив? Да. Ну, на войне был еще. Блин, мы вот с кому-то ходили. Да. Еще, я знаю, вот это, около моего дома, где Юрий Чеклач, там, там вот дом такой, вот этот, да, так, Владик. По фамилии как?
Владик спроси. Не знаю. Давай следующий вопрос. Мы одного... Для каких целей строился Тамбов? Можно я? Давай. Как крепость. От кого? Че? Ну от кого? От кого? От кого? Браво, правильно. Страшно. Потому что такая звезда. Какая армия сформирована на территории Тамбов? Отец переодеваться обязательно. Желательно. Я сейчас даже не найду на костюмке. Распечатать нам грамоты. Сегодня мы все постарались проявить себя максимально. Каждый выложился на тропе на 100%. Поэтому побежденных сегодня нет. Каждый отряд заслужил награду. Слово предоставляется Федотову Виктору Степановичу. Так, в результате упорной борьбы команды были все равные. Хорошо всех показали у нас младшие ребята, Стрела, Бабуины и Бобрята. Вот наша перспектива, будущий чемпион области. Вот мы подвели итоги. По технике пешего туризма в рамках праздника первого костра 3-е место Бригантина. Второе место. И вы. Руку пожать. Первого места нету. В конкурсе краеведов лучший результат у нас у глазковцев. Второе место у нас лучшие краеведы Бобры. Я знаю, что вы третий. Техник пешего туризма у нас лучше оказались глазковцы. Ну все, Сань, Они стали залезать на это красиво. Конкурс краеведов, первое место у нас Львы. О, тебе говорят, мы так туда. Быстродействие пневматической винтовки. Третье место команда «Экстрим». Они, как всегда, стабильно стреляют. Прошу. А второе у нас место, как ни странно, Бабуины. У нас специальный приз. Димка, слышишь тебе? Ты выбил 34 очка. По метанию ножа. Третье место. Глазковцы. Второе место. Львы. Первое место Костер. Артур! В соревнованиях по стрельбе занял первое место команда «Бригантина». Ну да. У нас Соломатин Андрей, как всегда, самый меткий, 36 очков выбил. Лучший результат. Из активного участия награждается команда «Стрела». Я обещал подарки. Команда
У нас поощрительно призом награждается команда «Стрела». Давай, представляем, сколько весов, сколько носов. Это серьезно. Артем, подбирай. Также поощрительно призом награждается команда «Бабуины». Вот Шевков, фотка загнесет. И бобры. И команда «Экстрим». «Экстрим» здесь. У нас лучший результат я показал Ломатин Андрей. У меня отдельный приз. И Ситников. Мы вас часто. На, носи, не стреляй. Награждаются у нас капитаны команд «Экстрим» и «Стрела». Метка есть уже. О, я никому не даю, мать. А мне? Рома, она тебе большая. Потише. Я был капитаном. Так, на этом у нас награждение закончилось. Координатор области скаутов Лученко Татьяна Алексеевна. Потише. Можно потише? Слово предоставляется Лучниковой Татьяне Алексеевне. На время нашего праздника вас даже отряды целые поделили пополам. Так вышло, что вы соперничаете друг с другом. Но это только на время праздника. Но мы-то с вами знаем, что вы все-таки единое целое. Поэтому диплом участника областного скаутского сбора «Первый костер-2010» вручается отряду «Львы». Единому и неделимому. Диплом участника вручается отряду «Амазонки», единому и неделимому. Диплом участника вручается отряду «Костер», также неделимому. Диплом участника вручается отряду «Экстрим». И диплом участника областного скаутского сбора «Первый костер-2010» вручается отряду «Бригантина». Слово предоставляется представителю банка ВТБ Артюхину Вячеславу. Уважаемые скауты, поздравляю вас с праздником. Праздник удался, соревнования прошли все удачно. Нет выигравших, нет проигравших. И тем более погода сегодня поспособствовала, чтобы все проходило хорошо. Конечно, вот небольшой взнос нашего банка и вашей организации, что как бы мы с вами. Для наших походов будут. А сейчас, в память о далеких событиях, мы зажигаем скаутский костер. Право. Зажечь первый скаутский костер Тамбовской области представляется Бурашникову Александру. Кошеля, иди помоги. Подальше отойди, пожалуйста.
Осколком пронзит тугую высь, качнется купол неба, большой и звездный снежный, как здорово, звездный снежный, как здорово. Все мы здесь сегодня собрались, как отблеск от заката, костер лишь сосен пляшет. Ты что грустишь, бродяга? А ну-ка улыбнись, и кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И все же болью в голосе мы держим сегодня как раны на сердце запеклись. Мечтами и песнями мы каждый вдох наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Мечтами и песнями мы каждый вдох наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Изгиб гитары желтой ты оближешь, нежно струна осколком эхо пронзит тугую высь, качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Рядом сел, сейчас парень там какая-то. Молодость наполнена мечтами, впереди не гаснет свет. Дышим мы добрыми делами, добрый на земле оставит след. Всегда готовы зарасти. Сань, не иди там. Нам по плечу любая высота. Я сейчас умру, что-то костер дебил, блин. Артём, где же Захочу уже сегодня, знаю, я смогу наверняка. Рядом друга верного рука. Это с утра все тащили. Я не знаю, кто тащил. Да я пришел, тут уже было. Скаут — это значит сильный. Скаут — это честь и доброта. И тут даже так. Там бежит. Женек! Прыгай! Давай! Прыгай! Прыгай! Да! Прыгай! Ты тут спалишь. Егора там температура бешеная. Чё?
Это, Серег, у тебя есть цветной принтер? Да. Дома? А цветной нет, цветной какой-то сканер. Есть. Сканер. Ксерокс. Все есть. Есть? Ну. Распечатаешь? Кого? Нам нужно... За отдельную плату. Это за сколько? За сколько? Один лист 15 рублей. О, Иди, ты можешь на черном белом. Я скачай себе какой-то писать. Ну что вообще? Фу, снег пошел. Вадим, что снег пошел, Вадим? Вадим, а ты Серая, поменьше нельзя? Ты чё? Дай мне сколько распечатать. А какой-то черно-белый? Или это цветной распечатанный? Обнимала ты, да только не любила. Ласковые сети постой, не лови. Не везет мне к смерти, повезет в любви. Ласковые сети постой, не лови. Не везет мне к смерти, повезет в любви. А что там с альбомом у А, вот отец поэт распечатал. Как? Они распечатаны первые листы. Я там в одном месте ошибся. Мне пришлось переделать. Я остался потом распечатать. А ты все делал? А кто? О? На компе? Никогда в жизни не буду делать. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Всегда готов. Давай, я пойдем бухать. Если дальше не будет, значит сразу пойдем. Если мы будем. Ну все, в школе, да? Паскаль. Моя песенка до конца не спета. Я будь готов. Повезет в любви. Перестань черти грязаться на крови. Не везет мне в смерти, повезет в любви. 5000 двинул. Диман, у вас сколько грамм? Гарри, ясно. За запахом тайги. Понимаешь, это просто. Подождите. Представь, что это остро, очень остро. Погоди, Васек, натяни. Васек, натяни. Я не хочу, я хочу фото. Да, давай. А тебе одного?